От любви до безумия пара шагов. Также пара шагов от порока до власти. Счастье – это когда тебя понимают без слов. Если этого нет, значит, это не счастье. От любви до потери минута в пути. И минута в пути от разлуки до встречи. Счастье – это когда ты не можешь уйти. Если можешь уйти, значит, хвастаться нечем. От любви до безумия сутки бежать. Друг до друга бежать, распадаясь на части. Счастье – это когда тебе нечем дышать. Если этого нет.